приехал ко мне прицеп пшеницы. Вот он у меня был в августе 23-го года. Сейчас апрель 25-го. И вот у него эта латка уже была. Вот у него валка получилась. Вот амортизаторы свеженькие, похоже, стоят. Вот это мы ремонтировали. То есть то, что мы ремонтировали, оно все очень отлично держится. И он с той стороны тоже латочка наша стоит. Тоже держится. А тут вот надо поремонтировать.